Как выходить? Хотите все гулять? Ой, я не могу. Телефон несет. Да, гулять готов? Ну, короче, я вот пойду, наверное, сейчас куда-то вот туда. Охренеть. А там вообще под второй этаж. Пойду-ка я, наверное, через балкон, здесь я навряд ли выйду. Сильные снегопады и метель обрушились на Сахалин. Местами высота снега достигла 2 метров. Жители региона оказались в затруднительном положении. Многие дома оказались заблокированы снегом, и люди были вынуждены рыть снежные туннели, чтобы выбраться на улицу. Все автомобильные дороги на острове закрыты, а авиарейсы отменены. Вот так вот пробиваю. И там еще до дороги вроде просвет есть, а до дороги еще метров 15. Ужас, короче. Полный. А в магазин надо. Вроде бы соседи сейчас пытаются тоже выйти. Это такие дела. Еще бить и бить. И перчатки, как назло, в машине по пояс проваливаешься. Снегопад продолжается, и синоптики прогнозируют, что непогода продлится еще несколько дней. Власти Сахалинской области объявили режим ЧС. На острове работают спасатели, которые помогают людям, оказавшимся в трудной ситуации. Жителям Сахалина рекомендуется оставаться дома. Если необходимо выйти на улицу, необходимо быть предельно осторожными.